Всем прекрасного доброго утра и хорошего настроения. Начинайте утро вместе с нами на Якутия-24. С вами Вероника Тамтосова. Ну что, хорошего рабочего дня. Но какой хороший рабочий день без новостей, без прекрасных гостей, без обсуждения самых актуальных тем. Каких? Ну, конечно, подготовки к 1 сентября. Сейчас мы, кстати, об этом поговорим чуть позже с нашим утренним гостем по аудиосвязи. Да? То есть позвоним и узнаем, что же, как проходит подготовка и формирование первых классов. Ну, а прямо сейчас, что самое главное с утра? Это узнать, что одевать, конечно, особенно для прекрасной половины. Поэтому о погоде. В центральных районах 13-25 выше 0, в заречной группе 17-26 со знаком плюс, южных плюс 15, плюс 20, в Вилюйской группе 12-19 градусов тепла, в Нижневенских плюс 10, плюс 16, в западных 12-22 выше 0. В Колымо-Эдигирской группе Улусов сегодня плюс 7, плюс 22, в Янских плюс 7, плюс 10, на северо-западе 8-19 выше 0. В Якутске в 6 часов утра температура достаточно прохладная, плюс 12 градусов. Атмосферное давление 746 миллиметров ртутного столба. Ветер северо-западный от 1 до 2 метров в секунду. Сегодня днем в Якутске солнечно, без осадков. Ветер также северо-западный от 1 до 3 метров в секунду. Температура днем в столице 24-22 градуса тепла. Ну, мне кажется, вот на солнце, по-моему, повыше. Да, еще такая летняя приятная погода, но пора летних каникул подходит к концу. И сейчас многие родители озадачены вопросом зачисления детей в школьные образовательные учреждения. О том, достаточно ли мест в школах города, узнаем у нашего эксперта, заместителя начальника управления образования окружной администрации города Якутска Мирослава Николаевича Афанасьева. Доброе утро. Доброе утро. Ну, Мирослав Николаевич, вот уже подходит к концу летние каникулы, но формирование первых классов, наверное, уже завершено практически. Да, совершенно верно. Но до 5 сентября у нас еще дальше идет прием в первые классы, так что еще можно подавать заявление. Угу. Можно ли еще подать заявление о приеме в школу в том случае, если вы опоздали вот именно с переводом, например, не в первый класс, а там между классами начального, среднего звена, старших классах? Угу. Устройство приема будущих первоклассников в школу осуществляется следующим образом. Прием проходит в 2 этапа. Первый этап у нас стартовал с 1 апреля и завершился 30 июня. За этот период были зачислены 4203 ребенка. Его особенность заключается в территориальной привязке ребенка к конкретной школе. Второй этап начался 6 июля и продолжится до 5 сентября. За это время принято дополнительно 640 учащихся. Таким образом, на текущий момент успешно определены в школы 4843 школьников-первоклассников. Однако есть дети, которые пока не смогли попасть в школы своей закрепленной территории. Для них предусмотрены места в близлежащих образовательных учреждениях. Родителям рекомендуется внимательно отслеживать наличие вакантных мест на официальном сайте, в телеграм-канале и ВК-группе Управления образования города Якутска. Поскольку количество свободных мест сокращается ежедневно, важно оперативно выбирать подходящую школу среди предложенных вариантов. Что касается перехода учеников со 2 по 11 классы, особенно тех, кто переезжает из других городов и районов нашей республики, то обучающиеся принимаются исключительно на имеющиеся свободные места. Скоро начнется движение учащихся между образовательными учреждениями, которое традиционно приходится на середину августа. Информация о доступности мест для перевода со 2 по 11 классы также регулярно будет публиковаться на наших официальных ресурсах. При возникновении вопросов можно будет обращаться в Управление образования города Якутска по адресу Лермонтова, 79, кабинет 101. Это отдел общего образования. Или по номеру телефона 507-309. 507-309. Мирослав Николаевич, скажите, пожалуйста, а если так получилось, что переезд пришелся на вторую половину сентября, и прописка пока осталась, допустим, в районе республики, то есть не успели перепрописать ребенка в городе, в такой ситуации как будет определяться местонахождение образовательного учреждения? Фактически закрепление территории работает при приеме в первые классы, а именно на первом этапе. Поэтому родителям, которые еще не успеют, если они переезд осуществляли во второй половине сентября, с началом учебного года беспокоиться также не стоит. В любом случае, по месту жительства мы определяем близлежащие школы и в первостепенном ищем места именно по территориальной близости. Но, к сожалению, образовательные учреждения
могут отказать при отсутствии свободного места, поэтому в любом случае мы первостепенно ищем по близлежащим, но может таким образом стать, что ребенку необходимо будет добираться до школы, используя или личный транспорт, или общественный. Ну, а как обстоят дела с комплектацией школ? То есть был вопрос о том, что некоторые районы у нас, к сожалению, переполнены первые классы. На данном этапе удалось решить ли этот вопрос? По некоторым районам города Якутска данный вопрос действительно остается актуальным, но по центральным школам города Якутска на втором этапе были еще и сохранялись места, поэтому многие родители, которые не попали по закрепленной территории, они устроились в близлежащих образовательных учреждениях. Этот вопрос сейчас в августе уже в какой-то степени будет решаться еще точечно. Этот процесс на данный момент активно идет. И последний вопрос. Мы нарочно подаем заявление, получается, на данном этапе, уже когда формирование класса состоялось, мы в школу прям подходим, да, с заявлением, с свидетельством о рождении и справкой о месте жительства. Да, можно будет подать заявление также через портал, через электронную почту или непосредственно подходить в само образовательное учреждение. Но прежде чем подходить в образовательное учреждение, необходимо будет созвониться, уточнить по наличию свободных мест или, как уже ранее говорил, уточнить наличие мест в официальных пабликах управления образования. Спасибо большое, Мирослав Николаевич. Я думаю, что вы многих родителей успокоили, что они еще не опоздали и успеют к 1 сентября подготовиться и торжественно своего первоклассника отдать в школу. Спасибо вам. До новых встреч. Спасибо большое. До свидания. Дорогие друзья, вот нас успокоило Министерство образования, что есть возможность еще зачисления в первые классы, поэтому по каким-то причинам, если вы только переехали, только задумались о том, что, может быть, хотите школу поменять, то у вас есть такая уникальная возможность пока еще есть, как сказали, свободные места, поэтому озаботьтесь этим заранее, чтобы в конце августа не переживать и вашего первоклассника подготовить о том, в какую замечательную школу он пойдет. Но вообще сегодня уже 5 августа. Казалось бы, что особенного, а вот и нет. История доказывает, нет случая дат. За одним числом скрываются научные прорывы, культурные взрывы, культурные случаи и судьбоносные решения. Хотите убедиться, насколько удивительным может быть один единственный день? Тогда наша постоянная рубрика именно для вас. На календаре 5 августа. Сегодня Международный день светофора. По народному календарю отмечают память святых Трофима и Феофила. На Трофима начинали собирать калину и малину, а сам день поэтому называли калинники-малинники. Этот день в истории. В 1772 году в этот день состоялся первый раздел Польши. В 1941 году началась героическая оборона Одессы от фашистских захватчиков. В 1966 году, 5 августа, вышел культовый альбом в истории рок-музыки «Револьвер» группы «Битлз». В 1967 году вышел в свет первый альбом рок-группы Pink Floyd. В 1975 году в Советском Союзе вступила в строй железнодорожная магистраль Тюмень-Сургут, а в 1996 году в России установлены официальные символы президентской власти. В этот день родились Яков Кульнев, русский полководец, генерал-майор, герой Отечественной войны 1812 года. Илья Репин, русский художник, живописец, мемуарист. Ги де Мопассан, французский писатель. Наум Габо, русский американский художник, скульптор и архитектор, теоретик искусства. Вера Холодная, русская актриса немого кино. Василий Лебедев-Кумач, советский поэт-песенник. В этот день также родился Артем Микоян, советский авиаконструктор, академик. Именины сегодня отмечают Анна, Андрей, Виталий, Михаил, Трофим и Федор. Доброе утро, Якутия. Далее блок новостей.
С начала этого года в Якутии введено в эксплуатацию 400 тысяч квадратных метров жилья, что составляет 88,5% от показателя за аналогичный период прошлого года. Из общего объема 96 тысяч квадратных метров приходится на многоквартирные дома, а 303 тысячи на индивидуальное жилищное строительство. План на текущий год – 690 тысяч квадратных метров. Строительство ведется в рамках национального проекта «Инфраструктура для жизни». Якутия заняла первое место среди регионов России по темпам роста числа вакансий, увеличив показатель на 40% за год. Аналитики Авито работы связывают это с активным развитием инфраструктуры, строительством заводов и ростом добывающей промышленности. Самые высокие зарплаты в республике предлагают сварщикам и машинистам спецтехники. В исследовании учитывались предложения для специалистов с опытом от 1 до 3 лет и полной занятостью. Жители сел Хара-Тумул и Аймикон, пострадавшие от подтоплений, проходят медико-социальную реабилитацию в республиканском центре в Якутске. По прибытию у пациентов выявили различные заболевания, такие как остеохондроз, сахарный диабет, гипертоническая болезнь, в связи с чем им назначены индивидуальные программы реабилитации. Программы включают занятия лечебной физкультурой, посещение массажного кабинета, а также психологическую и терапевтическую помощь. Кроме того, для пациентов организовано 4-разовое питание и культурно-массовый досуг. Ежедневно у нас почти проходят концерты, мероприятия, спортивные соревнования. У нас культорганизатор Саргалана Егоровна проводит досуговые мероприятия и полностью в полном объеме получает услуги. У нас много концертов бывает, артисты приезжают и наши работники тоже выступают сами. Более 109 миллионов россиян прошли профилактические осмотры и диспансеризацию в прошлом году благодаря национальному проекту «Продолжительная и активная жизнь». Ожидается, что в этом году эта цифра вырастет. Особое внимание уделяется раннему выявлению таких заболеваний, как сахарный диабет, который часто протекает бессимптомно. Эксперты подчеркивают важность регулярных обследований для своевременного лечения и предотвращения осложнений. Записаться на диспансеризацию можно через портал госуслуги по телефону или в регистратуре поликлиники. В Нерюнгри продолжается масштабный ремонт дорог. В 4 городах Якутии в этом году активно реализуется национальный проект под названием «Инфраструктура для жизни». На сегодняшний день ведутся работы по улице Кравченко. Здесь запланировано сплошное асфальтирование и обновление тротуаров. Завершен ремонт по улице Южно-Якутская. В этом году будут благоустроены дворовые территории, а это асфальтирование проезжей части, тротуаров, укладка бордюрного камня, а также установка скамеек и урн. В целях поддержания внутриквартальных проездов в нормативном состоянии на сегодняшний день выполнены работы по ямочному ремонту асфальтобетонного покрытия площадью 4800 квадратных метров, а также по карточному ремонту асфальтобетонного покрытия площадью 10 340 квадратных метров. На сегодняшний день на стадии размещения находится аукционная документация по благоустройству дворовых территорий по проспекту Дружбы народов и по улице Карла Маркса. Мы продолжаем делиться важными новостями. Сегодня мы обсудим важные меры поддержки для жителей Аймиконского и Абыйского районов, пострадавших в результате чрезвычайной ситуации. Какие выплаты им доступны, какие условия необходимо выполнить для получения помощи и где можно подать заявление. Об этом нам расскажет специалист первой категории контакт-центра ГАО МФЦ Республики Саха-Якутия Сардана Михайловна. Рязанская. Доброе утро. Доброе утро. Сардана Михайловна, это очень важная тема. Какие виды выплат вообще предусмотрены для пострадавших граждан? Очень приятно. Так, по мерам поддержки наблюдается 4 пособия. То есть это первое — единовременная выплата при материальной помощи, единовременное пособие при получении вреда здоровью гражданину, единовременное пособие членам семей граждан, погибшим в результате чрезвычайной ситуации, и финансовая помощь при утере имущества первой необходимости. А кто может подать заявление? То есть именно житель района, кто был прописан, допустим, пострадавший в домах, либо член семьи? Да, все верно. Обратиться могут лица, проживающие в жилом помещении, которые попало в зону чрезвычайной ситуации, и от имени
несовершеннолетних, недееспособных граждан выступают законные представители. Это, получается, родители, опекуны и попечители. И на каждого члена семьи подается отдельное заявление. Ну то есть прям должны каждый Да. член семьи подать. Хорошо. А что входит в перечень имущества первой необходимости? Это у нас, во-первых, идет предметы для приготовления пищи и хранения пищи, холодильники, электроплита, газовая плита, шкаф для посуды, предметы мебели для приема пищи, соответственно, стол, стулья, табуретки, предметы мебели для сна, кровати, диваны, предметы средств информирования граждан, обязательно телевизоры, радио входит тоже, да, предметы водоснабжения, отопления, если нет централизованного водоснабжения и отопления. Это у нас насос для подачи воды, водонагреватели, переносные печи тоже входят. И получается, да, вот переносные печи. Как можно подтвердить, что это все необходимо? То есть вид жилого помещения, что он, допустим, частично благоустроенный или благоустроенный был, а наличие потребности вот в этих вещах, что приносим с собой? По документам, да, обязательным условием является то, что заявитель должен фактически находиться в зоне чрезвычайной ситуации на его момент, да, и получается даже адрес, если другой прописки, он, если находился там же, он может подать заявление. При этом предоставляются обязательно оригиналы паспорта для граждан от 14 лет, свидетельство о рождении, в том числе гражданам 14 лет, номер СНИЛСа, реквизиты счета, если выплата будет производиться через кредитные организации. Также предоставляется, если обращается представитель, например, сам заявитель не может, да, он может обратиться по доверенности, допускается простая форма доверенности. Простая форма, то есть это письменная форма от администрации, например, да, получается, поселение, или прям от руки? Да, прям буквально от руки можно, Всё. с указанием доверенность. Если также обращается по причине причинения получившим вред здоровью человек, да, он должен предоставить медицинское заключение, в котором указывается степень тяжести причиненного здоровью человека. Все понятно. А вот подтверждение местонахождения, были какие-то списки составлены пострадавших лиц или необходимо справку, допустим, с администрации района взять? Нет, таких отдельных справок, документов не требуется, но если заявитель вот подает заявление, определяется комиссия, которая проверяет факт нахождения, факт причиненного ущерба имуществу и так далее, и принимает решение. А какой срок подачи заявления? То есть когда можно, в какие сроки обратиться? Вот, к сожалению, если заявитель попал в зону ЧС, да, заявление может именно на материальную помощь, также финансовая выплата при утере имущества в течение 30 календарных дней со дня введения режима ЧС. И если вред здоровью, также членам семей граждан, умершим, погибшим в результате ЧС, в течение 12 календарных месяцев со дня также введения ЧС. Эти сроки как-то восстанавливаются, если будет доказано, что не было связи, не было возможности или находились, например, на лечении? Ну да, скорее всего, так можно будет, если указать причину, да, обосновать, что да. Ну, то есть представить дополнительные документы Да. о невозможности обратиться. Хорошо, а сроки рассмотрения заявлений, то есть это же очень критическая ситуация для семьи, когда потеряли имущество, это все срочно нужно получить. Да, все верно. Максимальный регламентный срок по выплате материальной помощи и выплате финансовой выплаты при утере имущества – это 11 календарных дней срок рассмотрения. По остальным двум выплатам вред здоровью и также членам семей граждан умершим, да, это 10 рабочих дней будет рассматриваться. Давайте еще раз напомню, где можно подать заявление и каким образом. Заявление можно подать в любом офисе центра «Мои документы», независимо от его нахождения. Электронная тоже подача имеется через портал госуслуги, через наш региональный портал eyakutia.ru и в администрациях муниципального района тоже можно обратиться. То есть можно прямо от руки написать и подать заявление, там проконсультировать. Да, бланк заявления имеется, и с помощью специалистов можно заполнить. Давайте напомним ваши контактные номера, чтобы можно было обратиться, если вдруг граждане находятся здесь. Можно посмотреть всю информацию на нашем портале fcsaha.ru. Также можно проконсультироваться по нашему региональному
телефону 8 800 100 ровно 22 16. Всё, спасибо большое. Светлана, очень приятно вас было услышать. Дорогие друзья, подробная информация всегда есть на сайте. Если есть какие-то дополнительные вопросы, вот такие замечательные специалисты вас всегда рады проконсультировать. Ну, в эпоху цифрового шума, когда гаджеты разъединяют нас за общим столом, настольные игры становятся таким революционером семейного досуга. То есть даже в любой ситуации это что-то объединяющее. Они не просто возвращают нас в эпоху живого общения, они создают островки тепла, где дети учатся достойно проигрывать родителям, отключают рабочие уведомления, а бабушки оживают, вспоминая молодость. Это терапия простыми правилами и фишками в мире, где семейное время часто сводится к параллельному скроллингу ленты. О том, с чего стоит начать традиции семейных настольных игр, узнаем прямо сейчас. Доброе утро! Сегодня в рубрике «Дела семейные» хочу поговорить с вами о том, как настольные игры делают семью дружнее, крепче, веселее и находчивее. Думаю, что многие уже пробовали играть в популярную игру Imaginarium, которая содержит в себе игровое поле. Это поле становится для семьи единой территорией, в которой они объединяются и становятся равными друг перед другом, несмотря сколько им лет, 5 лет, или он подросток, или вы родитель вообще. В этом игровом поле это территория без гаджетов. Суть этой игры очень проста. Вам раздаются карточки, в которых вы выполняете задания и рассказываете про ассоциации, которые вызывают у вас картинки на этих карточках. Ну, например, вот эта карта. Я тут страшным голосом должна рассказать, что у этой женщины имя Сера. Ну, что-то в этом духе, да? Ну, здесь включается игра на воображение. Артистизм может включиться, все что угодно. И я кладу карточку рубашкой вверх, чтобы другие участники не видели мою карту. Они должны будут выбрать свою карту из своей колоды, и, например, там, ее зовут Сера, да, и, допустим, выбрали они такую карту и положили тоже рубашкой вверх. Далее ведущий поднимает эти карты выброшенные и путает между собой, раскладывая их потом, переворачивая, и у них есть такие фишки, где они голосуют. Где же все-таки карточка ведущего? Для того, чтобы выиграть, нужно отгадать, где карта ведущего, и это будет признаком того, что вы очень хорошо улавливаете ассоциации и можете своей картой запутать других участников, и это тоже добавит вам ходов по этому полю. Как только вы достигнете финальной клеточки, этот участник становится победителем. Следующая игра, которую хочу вам представить, Мачикора. Тоже очень популярная игра. Она пользуется популярностью почти наравне с Монополией. Но это японский аналог, я бы так сказала. И играется он... Тут уже есть стратегии в игре. То есть для того, чтобы выиграть в эту игру, нужно не просто собрать определенные карточки, нужно создать свой город, потому что вы становитесь мэром каждого своего города. И у вас есть предприятия, которые начинают работать. Вам выдается определенное количество денег для того, чтобы начать эту игру. И у вас есть такие вот карточки с полями, которые, если вы выбрасываете кубик с единичкой, например, здесь пшеничка есть, вам приходит доход. То есть карточки здесь разного направления. Да? Самые главные карточки в этой игре — это вот эти карты, которые показывают нам свои предприятия, которые приносят нам доход или какие-нибудь фишки во время игры. Здесь можно придумывать не только свою стратегию, которая будет основываться на том, вы получаете доходы от бросков других игроков или все-таки от своих собственных. То есть и тот, и другой вариант может показаться очень интересным, сложным иногда, но показать, у кого какое все-таки мышление. Есть критическое мышление, которое просто хотят, как предприниматели, возможно, да, зарабатывать на других участников, и они там прям такую жестокую стратегию используют, покупают предприятия, которые приносят им большие доходы.
Игры настольные учат нас не просто весело проводить время, но и принимать поражение с улыбкой. Поэтому желаю вам приятных игр и запоминающихся моментов в вашей семье благодаря настольным играм, которые вы подберете для себя. Мне кажется, отличный совет. Очень интересно собраться всей семьей и во что-нибудь поиграть. Ну, если с утра, то, наверное, хотя бы просто собраться за одним столом. Приветствуем всех, кто уже проснулся и готов к новому дню. А тем, кто еще не совсем в тонусе, наша утренняя гимнастика – лучшее начало дня. Легкие доступные упражнения помогут проснуться, разогнать кровь, поднять настроение и наполнить вас энергией. И можно это делать всей семьей. Всем доброе утро. Меня зовут Виктория Чиннова. И я сертифицированный тренер по йоге. Сегодня мы с вами проведем восстанавливающую практику. Ложимся на живот. Руки возле грудной клетки. Делаем хороший расслабляющий вдох. И с выдохом выталкиваем себя вверх. Ручки прямо под собой. Собачка, морда вверх. Коленки вытягиваем. Плечи опускаем вниз. Немножко приподнимаем себя над полом и голову вперед. За макушкой тянемся вверх. Вдох. С выдохом опускаемся мягко на пол. Ручки перед собой. Пальчики ног на высокий. Делаем хороший вдох. И аккуратненько выталкивая себя назад, остаемся в позе младенца. Опускаемся. И опускаем ручки назад. Здесь мы отдыхаем и расслабляемся. Теперь меняем положение ног. Если у нас был такой скрёст ног, мы его поменяли. Сделали по-другому. Хорошо. Значит, ручки ложим на коленки. Со вдохом грудную клетку вперед. С выдохом. Оттягиваем позвоночник назад. Расслабляем голову. Вперед. За макушку вверх, отсюда в правую сторону, назад, в левую сторону, вперед. И соединяем 4 точки в более плавном движении в одну и в другую сторону. Вдох, выдох, назад. И вдох, выдох. Встаем на коленки. Приподнимаем таз вперед. Сзади правой рукой хватаемся за правую пятку. Левой ручкой над головой вверх, как стрела. Ручку вытягиваем, таз вперед. Сделаем вдох и выдох. Возвращаемся. Выталкиваем себя вперед. Левая ручка на левую пятку. Правая ручка вверх. Над головой таз вперед, вдох. С выдохом плавно возвращаемся назад. Опускаемся пятками на таз, ручки в замочек. Со вдохом разворачиваем замочек к потолку, таз вперед, сзади назад вытягиваем ручки. И возвращаемся. Выдох. И крайний раз. И вдох. Таз вперед. Ручки назад и выдох. Опускаемся. На этом наша разминка подходит к концу. Благодарю всех за внимание. Увидимся в следующем выпуске. Надеюсь, что разминка, правда, подошла вам и вашей семье, такая легкая, простая, ну и объединяющая, если делать ее все вместе. Вообще, вместе можно делать все, что угодно. Ну, например, по утрам кататься на велике, чем тоже нехорошая утренняя разминка. Ну, а мы, в свою очередь, завершаем обзор советского двухколесного транспорта, но рассказ о них мы начнем с трехколесного. Правильно, это про велосипеды. Какие велики были у наших мам и пап, или даже у некоторых из нас, мы вспоминаем с нашими друзьями из ретро-музея. Линейка велосипедов начинается с детских трехколесных, которые выпускали чуть ли не в каждом городе. Простота конструкции позволяла выпускать их в гаражах. Следующая модель с дополнительными боковыми колесиками «Бабочка» или «Мишутка» уже обладали качествами настоящего велосипеда с колесами-дутиками. У «Мишутки» была даже тормозная втулка. Это когда педали назад.
Лет в 7-8 советскому ребенку покупали, правильно, велосипед-школьник. Стоил он тогда рублей 40-45 и был, по сути, настоящим велосипедом. Выпускался школьник в основном в велосипедном цехе Горьковского автозавода. Все вращающиеся узлы были на шариковых подшипниках. Сзади стояла тормозная втулка. Выпускали эту модель с двумя вариантами рамы. С высокой верхней трубой для мальчиков и низкой, скошенной для девочек. На девчачьей версии пацану было ездить позорно. Не только школьник, но и следующие модели «Орленок» или «Ласточка» уже для подростков. Поэтому серию про себя называли «Подросток». Страдали от прокруток, когда крутили педали в холостую. Первые модели подростковых моделей выпускались с двойной верхней трубой. Это было круто даже по современным меркам. Если же судьба уберегла велосипедиста от складных моделей типа «Камы» или «Салюта» с недоколесами, после «Орленка» приходило время обычного дорожного велосипеда. Его иногда называли «взрослик». Дорожники были как с мужскими, так и с женскими рамами. Но дамский вариант не пользовался популярностью. В Якутии распространение получили модели «Урал» или «Сура», а всего взрослых великов в стране выпускалось довольно много. Комплектации были разные. В топовом исполнении велики выпускали с хромированными крыльями, фарой с динамо-машиной, а также с зеркальцем и багажником. Если в скромной комплектации дорожный велик стоил около 40 рублей, то в дорогих – 50-60. И вершиной были спортивные велики ХВС с бараньим рогом и скоростями. По сравнению с обычными дорожными они стоили в 2 раза дороже. Серия в разные годы называлась то «Турист», то «Спутник», но суть была одна и та же. К слову сказать, в деревнях эти велосипеды не пользовались особой популярностью. Чересчур уж усложненная конструкция. Безумно интересно, уже хочется сходить в музей, посмотреть, что же там у них за экспонаты, или хотя бы взять старый велик, достать с балкона и прокатиться. По-моему, здорово находить такие вещи и вспоминать вместе с бабушками, дедушками, как они интересно, приятно проводили время. Ну а мы, в свою очередь, переносимся в Сахалинскую область. В селе Раздольное Сахалинской области прошел конкурс «Лучший ветеринарный врач». В нем приняли участие более 1,5 десятка специалистов со всего островного региона. Конкурсантов оценивали по практическим и теоретическим заданиям. Подробнее в нашем следующем сюжете. Их пациенты не могут сказать, где болит. Ветеринарный врач – уникальная и универсальная профессия, которая требует высокого уровня практических навыков, терпения и решительности. Максим Шулико уже 2-й раз принимает участие в таком профессиональном соревновании. Заданий не боится, уверен, знаний и опыта хватит. Я с детства хотел быть ветеринаром. Мы держали животных всю мою сознательную жизнь. Поэтому выбор профессии выпал на ветеринарного врача. Конкурс состоит из 2 этапов. Первый – проверка практических навыков и теоретических знаний. Специалистам необходимо пройти тестирование из 18 вопросов. А на практике провести процедуру трихинелоскопии, то есть исследовать мясо на наличие паразитов. 3-й этап – это клинический осмотр, это практика, клинический осмотр животного, взятие крови на заболевания общие для человека и животных и проведение туберкулинизации. Оценивает все этапы судейская коллегия из Приморского края. Они руководствуются чек-листами, в которых прописаны все требования к выполнению заданий. Сложность выполнимая, то есть ничего сверхъестественного нет. Обычно текущая работа ветеринарного врача. Поэтому сложность довольно-таки хорошая, средняя. Конкурс проводится уже 3-й год, чтобы повысить престиж профессии ветеринарного врача, выявить лучших специалистов в области и дать им возможность для профессионального роста. Также это своего рода экзамен на повышение квалификации. В состязании принимают участие 15 ветеринарных специалистов. Среди них представители государственных бюджетных учреждений, подведомственных агентств ветеринарии и племенного животноводства Сахалинской области, а также работники сельхозпредприятий региона. Неважно, что я сейчас работаю на птицефабрике, был опыт, и родители коров держали, была возможность проводить, и даже брала кровь, и какие-то операции небольшие делала. А еще это отличная площадка для обмена опытом, профессионального роста и, конечно же, признания заслуг тех, кто ежедневно стоит на страже здоровья животных. Екатерина Кулинченко, Эльвира Ахан, Алексей Исаев, телекомпания ОТВ.
Вообще всегда задалась вопросом, как выбрать свое призвание. Ну, я свое уже нашла, а вот наше молодое поколение еще определяется. В этом непростом выборе помогают наставники. Вот, например, авиакомпания «Алроса» открыла двери детям сотрудников для подработки во время школьных каникул. Под контролем наставников ребята учатся ответственности и вниманию к деталям, знакомятся с буднями предприятия и делают первые открытия об авиации. Подробнее в сюжете. Правила одинаковы для всех, поэтому процедуры, положенные любому сотруднику авиакомпании, проходят и подростки. Под крылом авиакомпании этим летом оказался 17-летний Арсений. Нюансы рабочего дня парень узнает на утренней летучке. Доброе утро. С новым рабочим днем. Подсобные задачи учат ответственности и вниманию к деталям. Сегодня юные сотрудники помогли в слесарных работах, навели порядок в контейнерах и на территории авиапредприятия, после чего занялись покраской оборудования. Работы разные бывают. Больше всего мне нравится ездить на грузоперевозки, то есть отвозить всякие посылки, либо же забирать их. После того, как я начал здесь работать, мне начала нравиться авиация. И я начал думать, что, может быть, все-таки свяжу как-то жизнь с авиацией, но до этого были планы именно связать жизнь с учительской деятельностью. Программа трудоустройства ежегодно открывает двери для детей сотрудников авиапредприятий и предоставляет шанс стать частью большой команды. Дорога в небо начинается с земли. Сегодня метла и кисти, а быть может уже завтра ребята захотят стать летчиками или инженерами. В авиакомпании подростков ждут в технических и инженерных направлениях. Востребованы авиационные техники по обслуживанию и ремонту самолетов, инженеры и бортовые механики. Только благодарности. Пока ничего больше не было. За 6 лет мы 5-й раз вот такую вот процедуру проводим. Все-таки основная цель – заинтересовать ребят, наших мерлинских ребят, авиацией. Возможно, в будущем кто-то из них придет к нам работать. Июльская смена подходит к концу. Впереди ждет август и начало учебного года. Сейчас для юных работников самое время подвести итоги и оценить полученный опыт. Андрей Соломенник, Роман Ларин, медиакомпания «Алмазный край». Нет, опыт поистину волшебный, потому что можно познакомиться с работой предприятия, возможно, найти себя не в авиации, а в какой-то другой профессии, технической, но познакомиться с ней поближе. Поэтому будем следить, будут ли ребята потом поступать в этом направлении. Я уверена, что компания еще что-нибудь интересное по практикам нам предложит и расскажет о том, как это прошло. Ну а прямо сейчас спешим поделиться последними новостями. Мы продолжаем говорить о самых заметных событиях этого утра. В Якутии продолжаются выплаты компенсации жителям, пострадавшим от дождевого паводка. На 4 августа 594 человека получили более 14 миллионов рублей. Всего подано 2232 заявления, из которых 60% уже обработаны. Кроме того, 13 малоимущих семей получили поддержку на общую сумму 443 миллиона рублей по программе социальных контрактов. В пострадавших районах работают мобильные медицинские бригады, осмотревшие более 600 человек. Для реабилитации детей и взрослых развернуты дополнительные койки в медицинских учреждениях. 5 семей в Аймиконском районе Якутии, чьи дома были полностью разрушены во время паводка, получат новое жилье. Об этом сообщил первый вице-премьер правительства республики Дмитрий Садовников. Кроме того, пострадавшим, чьи дома нуждаются в ремонте, выплатят по 200 тысяч рублей. Основные восстановительные работы планируется завершить к концу августа. На данный момент обработано 60% поступивших заявлений на выплаты через портал госуслуги. Компенсации уже получили 594 человека. Стала известна архитектура деловой программы Восточного экономического форума. Главная тема в этом году – Дальний Восток, сотрудничество во имя мира и процветания. Деловые мероприятия разделены на 6 тематических блоков. В программу войдут бизнес-диалоги с Китаем, Индией, Таиландом, Мьянмой. А регионы Дальнего Востока представят свои достижения на выставке «Улицы Дальнего Востока», которая пройдет с 3 по 9 сентября.
В Якутске продолжается строительство детского сада на 240 мест в микрорайоне Спортивный. Строительная готовность составляет более 70%. В настоящее время производится внутренняя отделка, проводится тепло и водоснабжение. Помимо этого на территории возводится детская площадка. Всего общая площадь объекта составляет 3500 квадратных метров. Сдать объект в эксплуатацию планируют в конце текущего года. На территории строительства у нас ранее существовали выгребные ямы, которые обслуживали двухэтажные дома. Отсыпается 3 метрами, 4 метрами природного грунта. После этого спортплощадка имеет основание монолитной железобетонной плиты и спортивного покрытия Master Fiber. Таким образом, доступ к прежнему грунту исключен абсолютно. 1 сентября стартует всероссийский конкурс видеоэссе «Мой дальний» для школьников и студентов от 14 до 18 лет. Участникам предстоит снять видеоролик о назначенном им регионе Дальневосточного федерального округа. 10 победителей получат бесплатные поездки на Дальний Восток. Организаторы отмечают, что конкурс призван популяризировать уникальную природу, культуру и историю ДФО среди молодежи, а также раскрыть творческий потенциал участников. Уже сейчас на сайте конкурса доступны видеоматериалы и информационные справки о регионах Дальнего Востока. К этому часу это вся актуальная информация. Встретимся в новостных выпусках. Мне кажется, потрясающий конкурс, потрясающие кадры, прям как в сказку. Попадаешь, как будто это кадры из фильма фэнтези, да? А на самом деле это наш дальневосточный регион. Но вообще о сказках. Представьте, тысячи сказок со всего света, сотни персонажей, бесконечные вариации сюжетов. Что общего у Золушки, Кощея Бессмертного и Ивана Дурака? Кажется, будто этот хаос чудес невозможно систематизировать. Но в 1928 году скромный ленинградский профессор Владимир Проб совершил революцию, открыв универсальный ДНК волшебной сказки. Его книга «Морфология волшебной сказки» не сухой академический труд, а литературное детективное расследование. Подробнее о книге узнаем в следующем сюжете. Сегодня я хочу рассказать вам про книгу «Морфология волшебной сказки» Владимира Яковлевича Пропа. Эта книга была впервые опубликована в 1928 году в Ленинграде. И хоть ее оценили по достоинству, но настоящее признание и популярность к ней пришла, когда эта книга была опубликована за рубежом. Эта книга академическая, она будет в первую очередь полезна студентам факультетов филологии, фольклористики, сценаристики и других гуманитарных направлений. Морфология сказки по Проппу – это обозначение закономерностей, выявление последовательности в построении структуры сказки. До Проппа исследователи сказок, фольклористы, они делили сказку на такие составляющие, как повторяющиеся элементы в сказках, как мотивы персонажей. А вот Владимир Яковлевич Проб, он в своей работе разделил сказку на функции, которые совершают персонажи. Давайте вот посмотрим. Вот функции действующих лиц. Один из членов семьи отлучается из дома. Это первая функция. Герои обращаются с запретом. Запрет нарушается героем. Появление антагониста. Антагонист пытается произвести разведку. Давайте вот используем этот структурный подход на основе такой сказки, как «Красная шапочка». Красную шапочку отправляют из дома к бабушке. Герой покидает дом. Мама говорит красной шапочке не разговаривать с волком или не идти по лесу. Это запрет. Красная шапочка нарушает этот запрет. Волк обманом проводит разведку, узнает, где живет бабушка красной шапочки и использует это против нее. Как видите, вот Владимир Яковлевич Проб, он свою работу писал на основе русских сказок, но подобная структура и такой подход, он может быть использован не только для русских сказок, но и для сказок
народов мира. Ну, европейские сказки, сказки индейцев Америки, народов Азии. Этому феномену, повторяющимся функциям в сказках народов мира, посвящена следующая книга Владимира Яковлевича Пропа «Исторические корни волшебной сказки». Это, можно сказать, продолжение этой книги. Обе книги доступны в нашей библиотеке. Спасибо за внимание. Ну, мы спешим продолжить тему интересных событий. В минувшее воскресенье в местности Усть-Хатынь прошел командный конкурс-фестиваль «Полевая кухня», посвященный памяти Александра Ильича Борисова. Участие в конкурсе принимали представители коллективов, учреждений, предприятий, отрасли связи, среди которых, кстати, команды и нашего телеканала. Команды в полевых условиях готовили конкурсные блюда и вспоминали Александра Ильича, посвятившего свою жизнь развитию отрасли связи и информатизации Якутии. О том, как прошел фестиваль, из первых уст расскажут член жюри оргкомитета фестиваля Татьяна Михеева и председатель жюри фестиваля «Полевая кухня» Илья Борисов. Доброе утро. Спасибо, что с утра пораньше к нам пришли. Ну, все было очень насыщенно. Мы, конечно, отслеживали результаты нашей команды. Но для тех, кто не успел, какая атмосфера царила в минувшие выходные в Усть-Хатыни и что это за фестиваль? Да, действительно, наш фестиваль прошел в Усть-Хатыни, в местности, в очень красивом месте, таком живописном. Мы стояли на зеленой траве, вокруг нас были деревья, голубое небо и яркое солнце. Погода прям была шикарной, поэтому атмосфера была тоже у нас очень соответствующей. Хотя, несмотря на небольшой дух соревновательности, все-таки это конкурс. Атмосфера была очень дружелюбная, как обычно, то есть как каждый раз проходит у нас фестиваль, все дружно, задорно и очень весело. Угу. Сколько всего команд принимали участие и кто был в их составе? У нас приняло участие 10 команд. Это очень много, учитывая, вот сколько лет проходил конкурс. 10 команд — это очень много, чему мы были очень рады. У нас были представители из районов. Это Горный район, Амгинский, Хангаласский. Не смогли принять участие, но все равно посодействовали проведению Намский район. Хочется сказать, что вот эту силу, дух командам придало то, что, например, Горный и Амгинский районы возглавляли главы районов. Это Степан Кузьмин и Никита Андреев, да. Ростелеком команду возглавлял тоже руководитель Войтуховский Константин. А в командах Стандарт Строй Телеком, Арктик Телеком и Эверест, рядом всегда находились их руководители. И Андрей Колесник, и Павел Николаевич, и Гаврил Афанасьев. И это, конечно же, придало командам дух. НВК «Саха» дружная команда были, очень мы порадовались с ними, молодцы такие, веселые, задорные. Вообще все команды были настолько душевные, настолько дружные, и атмосфера была замечательная. Ну, мы немножко, конечно, в курсе событий, но для наших телезрителей расскажите, какие были задания, что было самым сложным, на ваш взгляд? Задания у нас были классические, как традиционно мы проводим, то есть это приготовление блюд в полевых условиях из мяса, но это мясо диких животных, из дичи и из рыбы. То есть минимальный набор у нас 3 блюда должны были приготовить. Ну, я не могу прямо выразить со стороны команд, представить, что именно было самое сложное. Но самое сложное, наверное, было продумать все-таки меню, чтобы чем-то из вроде бы таких, как бы из такой полевой кухни, которая вроде ассоциируется с какой-то простотой и быстротой, и также нужно было им успеть приготовить за отведенное время. Давалось всего 2 часа на все, в том числе на приготовление там огня и так далее. Сложно, наверное, было проработать именно меню, чтобы успеть и в то же время удивить жюри. Хорошо, что вас удивило? На этот раз были такие редкие блюда, точнее редкие ингредиенты. Достаточно вот, что отметила жюри, это Хангаласский лус, там еще капитан команды, совсем молодой парень, ему 18 лет всего. Он приготовил бургеры из медвежатины. И весь коллектив жюри отметил, что это действительно очень уникальное такое блюдо, никогда никто не пробовал из нас, но действительно было очень вкусно. Ну да, как-то необычно. Очень необычно и вкусно. То есть к медвежатине многие относятся как-то так, как было с опаской, так настороженно. Но и само мясо очень специфическое. И
лично мне показалось, почему никто до этого раньше не додумался, потому что именно к бургерам это мясо, оказывается, идеально подходит. Ну, будут какие-то, не знаю, книга рецептов 2025? Это вот, кстати, это очень хороший вопрос, потому что книга рецептов, это вот у нас такой набивший оскомину камень. Мы каждый год после каждого фестиваля собираемся все сесть и сделать эти рецепты, и все никак у нас не доходит до этого. Но думаю, что все-таки мы подойдем к логическому такому продолжению, что действительно должны мы сделать книгу рецептов хотя бы от победителя этого конкурса. Ну вот был 4-летний перерыв. Было ли сложно возобновить фестиваль? Ну, было даже не то чтобы сложно. То есть мы же приурочили его к Дню памяти Александра Ильича Борисова. И вот сразу у нас в голове возникла идея этого фестиваля, потому что как можно еще отметить, собрать людей, чтобы большее количество людей в этом поучаствовали, да. Действительно, и фестиваль как никак лучше подходил к этому. Сложности, они такие, конечно, организационные возникали, но в этот раз все прошло гладко, без каких-либо запинок. Сам фестиваль прошел, даже мы по таймингу прям вот минута в минуту все сделали, просто идеально, да. И погода у нас была, там тучки какие-то небольшие назревали, но увидели наши веселые лица, развернулись и обратно ушли. Ну, наверное, не менее важное значение имеет, что это было приурочено к такому событию, да. Вот расскажите, пожалуйста, ну, наверное, все знакомы с Александром Борисовым, да. Хочется вот сегодня тоже вспомнить какие-то основные моменты его жизни, биографии. Ну да, Александр Ильич Борисов, конечно, его в нашей республике очень хорошо знают. Его очень хорошо знают работники связи информационных технологий, все, кто в этой отрасли работает, а также его очень хорошо наша республика, и не только за пределами республики, его знают, конечно, как автора, ведущего передачи «Охота и рыбалка в Якутии», откуда и вышел вот этот вот конкурс «Полевая кухня». Александр Ильич, конечно, он свою жизнь связал с отраслью связи очень давно, в 1983 году. Он пришел на работу совсем молодым в качестве инженера. И кто бы мог знать, что вот этот молодой инженер на всю жизнь свое имя вот впишет в историю именно связи Якутии. И вот даже на фестивале «Полевая кухня» очень многие говорили, что вот Александр Ильич, он связист не только вот по профессии, он по духу. Его вот сейчас нет, а сколько людей он связывает. Мы встречаемся на этих мероприятиях и так рады друг другу, потому что жизнь нас в разные стороны все равно разводит, каждый занимается своими делами. Но вот именно благодаря Александру Ильичу мы можем встречаться на этих мероприятиях, и он нас, вот все так и говорили, связывает. Вот. Ну и, конечно, Александр Ильич долгое время руководил предприятием ГУП-ТЦТР, технический центр телевидения и радиовещания, который теперь именуется Арктик Телеком. Можно считать, что это его родное предприятие, это все отмечают. Вот. Затем он перешел работать заместителем председателя правительства именно по направлению связи и информационных технологий. И еще глава республики, в то время Егор Афанасьевич Борисов, отмечал, насколько резко произошел скачок по развитию именно в этом направлении в нашей республике, когда им пришел руководить Александр Ильич. А затем Александр Ильич возглавил Министерство связи информационных технологий республики. И возглавил очень своевременно, потому что именно тогда вот начались большие стройки по волоконно-оптическим линиям связи, чтобы вот интернет пришел во все уголки нашей республики. Спасибо большое за биографическую справку. Я думаю, что все помнят, все знают, но иногда еще раз хочется услышать о том, какой огромный вклад сделал один человек в развитие связи в нашей республике. Ну и, конечно, последний вопрос, который невозможно не задать. Ну, давайте, кто выиграл? В нашем фестивале-конкурсе нет проигравших, но тем не менее, каждая команда получила свои отдельные номинации, свои призы. Тем не менее, жюри выделило 3 самые сильные команды. Конечно, 3-е место — это команда ГБУ НВК «Саха». Поздравляем вас. Спасибо. 2-е место уже не в первый раз занимает команда Минэкологии Якутии. И 1-е место занял
Arctic Telecom. Ну, спасибо большое, что пришли, что поделились новостями. Огромное спасибо за фестиваль, потому что это большое удовольствие для всех участников. Ну и повод в следующем году собраться еще большим количеством связистов, да, дорогие друзья. Поэтому давайте будем надеяться, что фестиваль обзаведется еще и книгой рецептов, и бургеры получаются медвежатины будут доступны всем. Будем готовить повсеместно. Всем доброго утра, хорошего настроения. Начинайте каждый новый день вместе с нами.